Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра. Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. І сьогодні в нашій студії Євген Фомін, керівник громадської організації «Фундація Прав Людини. Доброго вечора, Женя. Доброго вечора. Дякую, що ви знайшли в своєму графіку час для нашої аудиторії. І глядачам я хочу пояснити, чому саме з Євгеном сьогодні ми зустрічаємося. Протягом трьох днів він працював в Кіровограді. Тут реалізовувався, реалізовувався проєкт захист свободи зібрань в Україні, створення умов для суспільного моніторингу контролю та дискуссии з питань свободи мирних зборів молоді з особливими потребами. Я вижу, все сказала? Все верно. На самом деле просто мирные собрания. Это нужно подчеркивать, потому что очень часто эти мирные собрания, собственно суть нашего, нашей встречи с ребятами с инвалидностью, мы говорили о том, как свои права, они, как вы знаете, фактически подразделяются на два основных блока, это гражданские и политические права, там, право на жизнь, и свободу слова, да, ну и как бы вторая часть это социально-экономические права. Ну так уж складывается, что 68% всех мирных собраний в мире касается то, что ближе та рубашка, которая к телу, это касательно социально-экономических прав. Пенсии, там, социальные выплаты, зарплаты, трудовые права, это тоже все касается социально-экономических прав. Соответственно, а как это защищать? И как вы понимаете, в рамках Нашей политической ситуации видно, что страна поменялась. И люди больше молчать не будут. Я хочу, не перш чем мы продолжим дальше, сказать нашим зрителям, что Евген, кроме всего остального, еще и нашим земляком. Поэтому да. э, Кировоград у э, проекте... Всегда участвует. Так. Э, в любом. Само через что проект вообще охватывает всю Украину. На самом деле, все инициативы фонда прав человека, они всегда региональные. Мы принципиально, по, ну, в какой-то момент с коллегами приняли решение, что большие города мы не касаемся. Мы никогда за всю историю, кроме как... Мировой съезд канадского фонда, когда мы проводили в 2000 сразу до, вернее, до, это было в год, когда была оранжевая революция, мы сделали мировой мировой, то есть там было 180 стран мира, мы собирали в Киеве. Это и был единственный прецедент. Мы всегда работаем в, как бы в городах, где мы договорились с партнерами. Это всегда участвуют Черкасы, Житомир, Кировоград, Черновцы, Чернигов а Львовская область, и а, это те города, когда обязательно участвуют в наших инициативах. Ну, как вы почувствовали, Кировограду это было Я вижу, что, конечно же, этот вопрос очень необходим, потому что а, вот эта воля людей, которая увидела силу в своем мирном собрании, пусть это было в Киеве, но, тем не менее... Мы поняли, что э, наш мир, э, наши вопросы можно решить мирным собранием. Кто бы мог предположить, что год назад мы очутимся, очутимся в этой стране сейчас никто и никогда. Вот. Кто бы мог предположить, что кто-то когда-то покинет межегорье? Это было невозможно даже представить. А все началось с того, что мирные ребята, такие как мы с вами, просто вышли мирно и их начали бить. Почему вы учили этих людей, которые пришли до вас на тренинг? Ну, если говорить кратко, чтобы не <laughs> чтобы не злоупотреблять вашим вниманием, мы говорили о том, как мирное собрание оставить мирным, а как его правильно организовать, как его правильно зарегистрировать, потому что есть все-таки административные нормы. Наше украинское право предполагает определенную процедуру да, заявить о той или иной акции где она проходит, вот и как э, психология э, самого мирного собрания. Ну и это все было в спектре людей с инвалидностью. Mm -hmm. Мы говорили о том, ну какие как, с какими проблемами сталкиваются люди с инвалидностью и как как э, ребята могут эффективно соединяя, как бы ну та или иная нозология предполагает все равно участие других групп. То есть проблема людей, людей с инвалидностью не касается только людей с инвалидностью. Ну, та же безбарьерность касательно и пожилых людей, и мамы с колясками, которые были бы очень рады, если бы наш город был бы гораздо более э, подготовлен, Доступными. доступным. Да. И вы, чем вы мирные собрания людей без проблем, скажем, там, физических, там, особых каких-то потреб, и э, людей, которые их мають? Отличие мирных собраний ничем не отличается. Принцип, ты, почему принцип... такая самая фокус группа была убрана? Потому что, ну, у фонда есть приоритетные группы, с которыми мы работаем. Их четыре. Это люди с инвалидностью. Раз. Это заключенные и люди, которые покидают пенитенциарную службу. Это два. Третье это сельские комьюнити, сообщества. И четвертое это сироты. Это четыре группы, с которыми мы работаем. Мы так определили в нашей политике, вот. Поэтому мы как бы определяем, потому, потому что для меня всегда был вопрос: а кто такая молодежь? Вот молодежь это мы с вами, это вот просто ребята, которые студенты. Кто такая молодежь? Более того, следующий вопрос. А нужно ли вот просто этой молодежи помогать? Более того, есть масса организаций, которые спрофилируются работой с молодежью, какой-то воздушной и какой-то неконкретной. Вот фонд прав человека определился, что с этими четырьмя группами мы работаем. В прошлом году мы реализовали потрясающий проект для женщин в селе в деревне, или как хотите, по потенциальному трудоустройству. Как сделать маленький бизнес у себя, не выезжая в селе, из села. Как, если там женщина приняла решение, Лондон, Москва, Киев не светит. Я не родилась в Нью-Йорке, но я хочу свою жизнь сделать достаточно такой, чтобы мне хватало, да. Вот мы говорили об этом и привозили финских э, из университета Лапландии, привозили экспертов. А Финляндия очень, rural по-английски, сельская, она очень, то есть э, их опыт действительно очень интерес, близок к Украине. Да? Можно, его, и тут Можно его здесь использовать. Вот, поэтому это была опять же пилотная программа. Сейчас мы с Лапландским университетом продолжаем искать финансирование для сделать, чтобы это коснулось не только этих пяти регионов Украины, вот, поэтому ну Кировоград всегда участвует, потому что, потому что. С чем вас чекаты наступный ваш приезд до Кировограда? А, да, мы сейчас а, инициируем несколько очень а, важных новых программ. Первая программа это соединить Восток и Запад и Юг. У нас несколько инициатив связаны East-West-Touch, мы объединяем. Все в соусе социально-экономической защиты. Ну, то есть объединять на основе чего. Просто давайте встретимся, поговорим о жизни. Этого достаточно делают ваши медиаканалы. На самом деле, мы хотим объединить общественный сектор в решении социально-экономических прав. То, то мы вы движемся, завжди... друзья, с вами, в экономический кризис это очевидно. И вы завжди ориентуетесь на вымоги часу. Я правильно? <свистак> Непременно. Ну, естественно, а что такое общественная организация? Если она только делает только то, что она себе придумала, она не общественная организация, это просто подделка. Вот. Нужно держать, грубо говоря, руку на пульсе, понимать, что требуют сейчас МЕС, люди на сегодняшний день, какой у них запрос. Потому что помогать детям Зимбабве без детей Зимбабве очень невыгодно. Хотя бы потому, что их надо спросить, а что им надо. Вот. Вы кервократив испытали, что им треба? Ну, у нас для этого есть местные партнеры, которые перед каждым проектом делают опрос. Вот и перед проектом госпожа Талашкевич связывалась с профильными организациями и задавала вопросы, которые на данном этапе, ну, мы их адаптировали. Более того, программа каждого региона адаптируется под какие-то конкретные нужды ребят. Вот и тренер, прежде чем приезжает, ознакомливается с тем запросом ожиданиями, потому что как понять, что мы пришли к нужному результату или не пришли, это же не в школе, когда уже есть учебник до конца прописанный. Если ты как бы теоретически дошел до самого конца, это значит, что ты справился с предметом. Здесь этого нет. Здесь есть старт, здесь есть основные моменты, и мы... Чтобы понять, дошли или не дошли, мы ориентируемся только на ожидания участников. А, а, а что является мерилом? Я считаю так правильно? Нет. Я не могу вам диктовать, что для вас правильно. Я могу узнать, что вам хотелось, а потом вы в конце получили это или не получили. Поэтому мы как бы, делаем так называемую оценку мероприятия каждый день. Фидбэк. Ну, или valuation по английски ми как бы оцениваємо каждый день вот твое твоє настроєння. Ти э, достаточно ли удовлетворена тим об'ємом інформації, комфортом групи і так далі? Да? Я вам дуже дякую за нашу бесіду. Да. На жаль, маємо ми завершувати Будь. розмову, але я впевнена, що ми зустрінемося іще. І ви нам розкажете щось цікаве, те, що спростить наше життя, або те, що можливо, ми ще досі Будем не Будемо піднімати родину з видимо. Глядачам нагадаю, що в нашій студії був Євгеній Фомін, керівник громадської організації «Фундація прав людини». Розповідав нам про тренинг, який тривав в в протягом трьох днів. Дякую. Спасибо.